Молодь за здоровий спосіб життя саме під таким гаслом пройшов у Відьопольському палаці спорту обласний турнір з боротьби самбо та бойового самбо присвячений пам'яті Віктора Івановича Дукова. У з'їхались самбісти з різних куточків Одещини. Це перший турнір у Відьополі. Його проведення у нас не випадкове. На Видеополе очень хороший, и красивый город, находится вблизи крупного района, красиво все это. Да, вот. Приятно даже для общения для детей один из этих так, даже таких вариантов. Но самое главное, что уже давно, уже еще где-то в 2000-х годах, здесь мы был, преподавал еще мой ученик Миша Манукян. И когда разговаривали с ним, он сказал, что здесь был глава районной администрации Дмитрий Иванович Дуков. Да, он собирался строить этот большой, хороший, красивый зал. То есть, хотел, чтобы он здесь развивалась, чтобы это было красиво. Интерес у меня был тоже такой же. Самый в том плане, что... И ученик мой будет здесь. И для развития самого в, в, Одесской, области, особенно в Авидюбле, это тоже приятно и красиво. И мы вот хотели провести именно соревнования память, в честь его. Жалко, конечно, что он не дожил до этих времен, но, во всяком случае, я думаю, что тут он всегда будет видеть, что не зря это дело построил, и дети здесь участвуют, и приятно на это дело смотреть. Какова география представителей сегодня на турнире? Какие регионы представлены? Ну, Во-первых, эта ситуация такая интересным планом проходит тем, что мы решили буквально, скажем, там, месяца 3-4 назад развивать самбо в районах. Ну, понятное дело, что когда там выходят чемпионы мира, Европы, взрослые ребята, они приходят, уходят, их сегодня есть, завтра их нету. Но для того, чтобы повысить уровень подъема и уровень интереса к спорту и на посамбу, мы начали развивать это по районам. Последний раз мы, первый раз мы начали проводить в Ананинском районе, вот, подняли уровень самбо, там, и детям понравилось, участвовало в соревнованиях до 200 человек. Ну, вот. Сегодня мы решили провести соревнования, а также, самое говорится, здесь молодой тренер Фиряев Саша, который энтузиаст, я его знаю еще с маленьких времен, когда он еще был и сам тренировался и сам боролся. И вот мы решили привести в него соревнования, то есть поддержать его, повысить интересы именно развития самбового одесской в видеополе. Вот. И здесь, получается, участвуют э, Ананев приехали. Району достаточно много. Плюс был приехали, Белороднестровск приезжает, раздельно должна была приехать еще. В основном еще приезжают ребята, которые поближе здесь. Так как это лето, каникулы, мы собрались, те, кто еще остались. И спортивные клубы, С Одессы приехали, и спортивные клубы, городская федерация Боевого Самба, спортивные клубы, которые пришли, дом пришли, потом э, детско-спортивные школы, Спартак. Достаточное количество людей, которые могли себя показать. И дети, уровень который уже не первый раз участвует на соревнованиях. Есть что посмотреть, будет интересно. Команду видеопольских самбистов до турнира готовил Александр Феряев. На данный момент сегодня я представил 45 участников на соревнования. Из них 20 человек маленьких возрастов, от 6 до 10 лет. Ну, ребята ну, старше, в общем. Среди них есть, да, чемпионы. Правда, в других видах спорта, таких как панкратион, Панкратион. Есть у нас такой Осаченко Андрей. Он 16-17 мая в Киевской области в городе Бровары занял второе место. То есть он имеет разряд КМС КМС сегодня он будет здесь тоже участвовать боевой боевой самбо для нас как бы это тоже не новый вид спорта но скажем так что мы только как бы взлетаем как бы это только начало потому что два года это тренерство это не так уж и много вот так вот. Ну, сподіваюся, що в цих соревнованиях э, ребята проявят себя в хороших качествах. Я думаю, будуть чисті победи, то есть, і уваження соперника. Відкриваючи турнір перед юними спортсменами, виступили директор Палацу спорту Володимир Проскоровський, голова районної ради Володимир Шашинецький, начальник відділу молоді та спорту районної державної адміністрації Алла Болонська. Вони підкреслили велику роль, яку відіграв Дука у розвитку спорту в районі. Учасники турніру вшанували пам'ять Віктора Івановича Дукова хвилиною мовчання. Ну а потім відбулись поєдинки, в яких високу майстерність витримку продемонстрували від самбісти, школа самбо в відьополі молода. Але в залі борців вже є медалі обласного і всеукраїнського рівня. Тож нам залишається побажати спортсменам нових перемог і високих спортивних досягнень. В рамках заходів, присвячених пам'яті Віктора Івановича Дукова, відбулось покладання квітів до його пам'ятника. В день 15-річчя його смерті до його могили прийшли футболісти, які разом з ним розвивали футбол у Відьопольському районі. Всі виступаючі відзначили його заслуги в розвитку спорту у Відьопольському районі і вшанували пам'ять Віктора Івановича Дукова хвилиною мовчання.